также от вирусов. Если мы будем иметь духовную силу, то тогда у нас будет сильный иммунитет, и ничто не повредит нам. И сегодня через Слово Божие Бог пребывает с нами Духом Святым. Если мы не разрешим проблему в жизни, то тогда мы начинаем осуждать Бога, этот мир, будем говорить, что нам сложно, что мы болеем, что нам грустно, что мы находимся в хаосе. Мы должны взять это и разрушить все эти слова. Мы должны разрушить уровень этот мир и стандарты этого мира. И находиться вместе с Духом Святым через Христа. Христос, Он же Бог, Он находится вместе с вами. Поэтому, если у нас нет того, что нам поесть, мы не должны думать о хлебе, а мы должны думать о том, что мы будем жить Словом Божьим. Аминь. Если мы поменяем наши мысли Словом Божьим, то тогда мы станем духовным саммитом, и Бог нас возьмет и поставит. Поэтому мы не должны оправдываться и перекладывать ответственность на другого, а сегодня мы должны именем Иисуса Христа сделать себя, чтобы мы находились вместе, на месте благословений. Если, например, кто-то нас, например, ненавидит, мы не должны сильно обращать на это внимание, потому что Дух истины делает нас свободными. Почему мы должны страдать из-за мирских каких-то событий? Мы не получили Дух этого мира, а мы получили Дух Божий. Мы являемся овцами, и поэтому мы можем провозглашать Бога Отцом. Наш Бог, Он же Христос, покорил этот мир. Он является царем среди царей, который получил власть неба и земли, и будет вместе с нами до конца. Это то, что Он обещал. Он нам сказал, чтобы мы получили только наполнение Духом Святым. Тогда мы получим Божью силу. И у нас будет духовный иммунитет. И станем свидетелями до края земли. Вот мы, например, зашли куда-то, мы не можем, нам некуда идти. Но если мы будем слушать Слово Божие, то тогда наше лицо
выражение лица поменяется. Он посмотрел на лицо миссионера Хамиджон. Видно, что она концентрируется на Слове Божьем. Она наслаждается свободой. Также, находясь в таком спокойном состоянии, она думает о будущем. Если мы поставим таких учеников по всему миру, тем самым мы прославим Христа. Если посмотреть на сегодняшнее слово, Бог, Христос, Он совершил те дела, которые не может совершить человек. Поэтому она является абсолютной истиной. Поэтому мы должны понять, что мы грешники. Иисус Христос, Сын Божий, Он сделал то, что не мог сделать человек. На кресте Он был распят, и этим освободил нас от власти греха и смерти. Поэтому мы не должны оправдываться. 네가 십자가에 매달아 못 박아 죽인 그 예수를 네가 보거들랑 네가 죄인임을 깨달아라. Так как ты увидел Христа, который был распят на кресте, ты должен понять, что ты грешник. 하나님의 아들 그리스도를 받아들이지 아니하면 Если мы не примем Христа, то тогда мы станем теми людьми, которые ненавидят Бога. 요한복음 15장 25절에 말씀하셨잖아요. Иоанна 15:25. 그러나 이는 그들의 율법에 기록된 바 В этом исполняется сказанное в их законе. 창세기 3장 15절 Они возненавидели меня без всякой причины. 그리스도를 미워하였다 한 말을 응하게 하려 함이니라. Они возненавидели Бытие 3:15 35편 19절에도 기록. без всякой причины. 다윗이 고백했습니다. Давид также исповедался в этом. Псалтирь 35:19. 부당하게 나의 원수가 된 자가 나로 말미암아 기뻐하지 못하게 하시며 까닭 없이 나를 미워하는 자들이 서로 눈짓하지 못하게 하소서. Пусть не злорадствуют надо мной те, кто ненавидит меня без всякой причины. 무릇 그들은 화평을 말하지 아니하고 오히려 20 стих. 땅에 사는 자들을 거짓말로 Не о мире они говорят, но слагают лживые обвинения против тех, кто миролюбив на земле. 크게 벌리고 하하 우리가 목격하였다 하나이다. Разевают на меня свои рты и говорят: ага, ага, мы видели все своими глазами. 하나님의 자리에 교만으로 Уходь- 완전 사람이 부패되어졌다라는 것을 Находясь в уровне этого мира, став на месте Бога, они начинают 여자의 후손 вот так вот 메시아 осуждать и смеяться 이름 때문에 над 당하는 Словом 고난을 Божьим. 문제가 아니라 기쁨이요 영광으로 특권으로 누리라고 지난주에 여러분에게 메시지 해드렸습니다. В прошлой неделе было слово о том, чтобы мы наслаждались тем, что Бог выбрал нас. 하나님께서
죄가 무엇이라고 말씀하고 계십니까? 죄란 Как Бог описывает 아닙니다, 여러분. нам 죄가 о 뭐냐? грехе. 하나님을 반역하는 것이 죄입니다. 하나님의 말씀을 반역하는 것이 죄예요. Тот, кто не следует Слову Божьему, это и есть 하나님이 여러분에게 грешник. 구원받으라고 Бог сказал, что мы 하나님의 получили 아들 예수 спасение. 그리스도를 믿지 않는 게 바로 반역입니다. 반역. Но тот, кто не верит в имя Христа, он является грешником. 반역이라는 말은 정확히 말하면 거역한다 이 말이에요. 하나님의 가라사대 말씀을. 하나님이 지은 인간이 창세기 3장 사탄에 의하여 Это те, кто 하나님을 떠난 인간은 отвергает Слово 끊임없이 Божие. 하나님을 반역하고 거역하고 배신한다 이 뜻이에요. 이게 죄라는 겁니다. Это и есть грех. 그래서 하나님을 배반하는 것이 죄입니다. 왜 이런 것이 우리 몸에 있느냐? Почему у нас есть 사탄에 эта 의하여 сущность? 하나님을 떠남으로 인하여 Потому что мы отошли от Бога 사탄이 지배하여 죄의 и находимся под господством сатаны в грехе. 그래서 내 몸에서 이 죄의 권세가 Поэтому власть греха, которая находится в моем теле, она делает так, чтобы мы отрекались от Слова Божия, 그 말씀을 듣지 않으려고 чтобы мы не слушали Его. 손가락으로 막진 않고 있지만 이미 막아놓고 있는 거예요. Но это мы не видим, что Он руками закрывает наши уши, но Он уже закрыл их. 지금 이 자리에서 Даже находясь 12시가 здесь, 지났으니 вот сейчас уже 12 часов прошло, 뭐요? 햄버거 사 먹으러 가야 되겠다고 하고 앉아 있다니까. и он проникает в мысли о том, что нам нужно 그게 지금 купить, 죄의 поесть. 권세가 내 몸에서 작동하고 있는 시간인 거예요. Это и есть время, когда действует 이런 власть греха. 생각이 여러분에게 Эти мысли 없어져야 мы должны разрушить. 그리스도인이라고 하는 거예요. Если их не будет, и мы их избавимся от них, это означает, что мы 이런 истинные 생각이 христианины. 사라져야 돼요, 예배 때. Вот эти мысли о еде во время служения, они должны 예배가 уйти. 끝나기도 전에 말씀을 지금 듣는 시간에 짜장면 생각하고 있으면 되겠습니까? В это время служения, если мы будем думать 짜장면은 о чаджанмеме, 먹을 때 разве можно так делать? 먹어야 되겠다고 할 때 강하게 막 여러분 침샘도 돌고 그러는 것이지 여기서 계속 생각하고 가면 가스만 차요. Когда вы уже будете приступать к трапезе, тогда вы можете с удовольствием наслаждаться, но не сейчас. 그래서 현장 가서 막상 시켜놓고 먹으면 반절도 안 들어가고 젓가락 나요. 오늘 말씀을 먹으세요. Давайте есть Слово 그러면 Божие. 그래서 하나님의 성령이 드디어 То тогда Дух 그리스도 Божий 이름으로 증거가 나타나게 돼 있다 이 말입니다. придет и появится 그래서 свидетельство 그리스도를 믿지 않는 о Христе. 것이 죄 중에 죄요. 거부하기 때문에. 그래서 하나님이 미워하는 겁니다. Тот, кто не верит во 죄의 Христа, 권세로 생각과 они грешники. 마음에 늘 다른 것에 Также они ненавидят Бога. 생각이 있고 다른 것에 집착하고 Так как мы 있으니 находимся под 하나님을 거역하는 자라 이 властью греха, мы концентрируемся на мирском и осуждаем Бога. 그리스도를 여러분이 믿지 않고 Тот, кто не верит во Христа, 죄 권세를 갖게 되면 а будем иметь власть греха, что произойдет? 마귀의 일만 하게 되는 거예요. Мы будем делать только 마귀의 일. дьявольские дела. 3장 8절에. 1 Иоанна 3:8. 그래서 자꾸 죄를 짓는 자가 되는 거예요. Поэтому будем постоянно грешить. 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하는 자라고 Тот, кто 말합니다. грешит, тот принадлежит 그래서 сатане, 그 마귀라는 дьяволу, 놈은 처음부터 근본이 потому что 뭐냐? он изначально 범죄하는 자라 이 말이에요. согрешил. 하나님을 늘 거역하고 거부하고 배신하는 놈. Это тот, который постоянно отвергался и 이놈이 지금 원죄로 DNA가 отрекался от Бога. 들어있는 것을 뽑아내라고 새로운 DNA를 그리스도의 DNA를 가지라고 하나님의 아들을 이 땅에 보내신 것입니다. Бог отправил своего Сына Иисуса Христа для того, чтобы мы могли
вот это существо, которое находится в нас, 그래서 요한복음 1장 вытащить и выкинуть 12절이 его. 가장 중요한 거예요. Поэтому Иоанна 1:12 это очень важное слово. 구원받으라고 내게 주신 하나님의 아들 예수 그리스도를 내가 믿으면 나도 하나님의 자녀가 된다. Если я поверю в Христа, в имя Христа, которое отправил Бог, то тогда я стану чадом Божьим. 어떻게 그 하나님의 자녀를 내가 내 몸에 영접하느냐? Как я стану чадом Божьим? 예수는 그리스도 Иисус есть Христос. 하나님 만나 Он путь встречи с Богом. Иисус есть Христос. 예수는 그리스도 예수는 그리스도 하나님의 아들이 Искупитель всех грехов. 모든 죄를 Иисус 사하네. Христос, Сын Божий. 예수는 그리스도 하나님의 Иисус 아들이 есть Христос. 예수는 그리스도 Разрушитель темных сил. 감권세 꺾였네. Иисус есть 하나님의 Христос. 아들 예수 그리스도가 Сын Божий. 예수는 그리스도 Стал царем среди царей. 왕의 왕이 되신 주 Иисус Христос. 그리스도 참왕 참제사장 Царь среди царей, истинный священник, истинный пророк находится во мне. 그분의 증거가 나타난다. Поэтому его свидетельство 이거 하나를 проявится. 여러분 가슴에 담지 못하도록 Если мы не сможем держать это в своем сердце, то тогда прежнее наше состояние, 세상의 기준이, уровень этого 세상의 мира, 학문이 지금 여러분의 몸뚱아리 знание 전체를 этого мира, 장악하고 막고 거역하고 배반하게 만든다. они нас захватят 그래서 и будут делать так, чтобы мы не могли слушать Слово Божие. 그래서 제가 우리 예수 Поэтому 사랑교회 온 성도님들한테 что я говорю? 조금씩 여러분에게 질문하잖아요. Я спрашиваю вас, 제 말이 들립니까? слышите ли вы то, что я говорю? Я же об этом спрашиваю. 그러면 제 말이 들리면 Если вы 그 사람은 слышите мое слово, 붙어 있으면 돼요. то тогда вы можете просто спокойно 그러면 어느 날 находиться здесь. 그리스도의 진액을 충분히 이제 먹게 되면 И после того, как вы наполнитесь соком Христа, 가지가 찢어지지 않을 만한 힘이 있을 때 열매도 맺히는 거예요. то тогда, когда вы станете очень крепкой веткой, тогда 여러분 принесете много плодов. 포도나무에 붙어 있는 가지가 연한 순에 열매 맺는 거 봤어요? 없어요. 불가능해요. Вы когда-нибудь видели, что виноградная лоза имеет тоненькие ветки, и на ней 가지가 진액을 находятся 제대로 плоды? 빨아먹고 Это невозможно. 가지는 절로 과실을 맺을 수 있어요. 여러분 지금 이 말씀이 이제 마치면 Вот закончится слово. 이 세상을 죽음으로 부활로 떠나는 사건입니다. После того, как он сказал слово, он покинет этот мир. 그래서 요한복음 16장 9절 10절에 보니까 Если посмотреть на Иоанна 16:9, там написано: 죄에 대하여라 함은 그들이 하나님이 우리에게 주신 여자의 우선 메시아 그리스도를 믿지 아니하니. о грехе, потому что они не верят 9절에 в меня, Иисуса Христа, семя жены. 의에 10 стих. 대하여라 함은 О праведности, 내가 потому что я возвращаюсь к моему Отцу. 하기 전에 십자가라는 죽음을 통해서 모든 문제를 다 이루어 놓고 Я разрешил все проблемы через 너희가 다시 나를 смерть на кресте, но вы уже не увидите меня. 11 стих. О суде, потому что князь этого мира осужден.
그 권세를 사용해야 Используя 강한 자, 이 власть 세상신, 강한 Христа, 자를 то тогда мы 결박해야 сможем 이 세상을 너희가 빼앗을 수 있다. победить слабого, победить сильного. 그래서 그리스도의 인이 이 땅에 Поэтому 정복하지 христианин, 못하고 열매 맺지 못하고 если не сможет победить этот мир и приносить плоды, 하나님의 지금 의가 없는 거예요. это означает, что у него нет праведности Божьей. 10절 보세요. Посмотрите на 10 стих. 11절에 그래서 심판에 대하여라 하면 심판을 받게 되는 11 거예요. стих. О суде, потому что князь 이 этого мира 세상 осужден. 임금이 이미 뭐예요? 심판을 받았으니 Он уже получил осуждение. Кто такой князь этого мира? Это и есть сатана. Тот, кто наслаждается вместе с сатаной, он будет осужден вместе с ним. 누가 심판을 받아요? Кто получит осуждение? 죄 문제 해결받지 못하고 Те, кто не могли разрешить проблему греха. 그 이름에 증거가 없는 사람. Те, которые не имеют 이 свидетельства о 사람은 Христе. 심판의 대상이 되는 거예요. Они станут теми, кто будет осужден. Имея власть положения чада Божия, так как мы стали гражданами Царства Небесного, если мы не примем Иисуса Христа, мы станем теми людьми, которые будут осуждены. Бог спрашивает, что ты делал? С чем пришел ко мне? Но когда Иисус задал вопрос, за кого меня принимаете, что люди ответили, ну, что ты Моисей. 사람들이 나를 누구라 하느냐? 그랬더니 내 인생의 문제를 해결받고 Что ты тот, который 내 육신의 육체를 세상의 것으로 채우기 위하여 신비주의로 알아버린 거예요. помогает разрешать проблемы физические. 사람들이 나를 누구라 하느냐? 선지자 중에 하나라. Думаю, что я один из пророков. 땅에서 선지자 노릇하다가 개 죽음을 당하는 오히려 더 이상한 비정상적인 사람이 되는 종교 생활을 말하는 겁니다. На самом деле, пророк — это что значит? Это человек, который ведет религиозный образ жизни. 우리의 수사랑 가족들은 절대 세상 종교에 길들여지지 Давайте не будем 하나님이 우리에게 구원을 받으라고 идти за 하나님의 자녀된 신분 권세를 주시겠다고 религией этого 약속하신 мира, 성경적 복음이 а будем держаться за 하나님 말씀으로 библейское, 배경이 되기를 축복합니다. за Евангелие, которое написано в Писании, и будем получать Божье благословение. 하나님이 여러분에게 Бог сказал 자녀된 нам, 신분 권세를 이 세상을 정복하고 땅 끝까지 이르러 증거가 나타날 수 있도록 어떻게 что мы 주셨는지 получили власть неба и земли и стали свидетелями до края земли. 하나님이 여러분에게 가라사대라는 이 말씀을 주시려고 그분이 сказал нам 어떤 идти. 자세로 왔는가를 성경을 통하여 여러분이 들여다봐야 될 거 아니에요. И мы должны посмотреть, как это произошло. 빌립보서 2장 6절을 들여다보세요. Филиппийцам 2:6. 근본 하나님의 본체시다. 예수가 바로 Он имеет ту же природу, что и Бог. Говорится об Иисусе Христе. 한이 여기에 여러분이 한이 있다면 여러분은 오늘부터 하나님이 사랑하는 자가 돼요. Мы должны иметь вот эту 예수 любовь. 그리스도는 근본 하나님의 본체시나 하나님의 동등됨을
취할 것으로 여기지 아니하시고 드디어 보세요. 오히려 자기를 낮추고 비워서 Тогда, как говорится в этом слове, 예? 종의 не 형체를 хотел во что бы это ни стало сохранить свое равенство с Ним, а наоборот унизил себя, 사람들과 приняв 같이 природу раба. 되셨다. Он стал подобным людям, 또 뭐라고 되어 있습니까? став и по виду как 세상에 человек. 뭐예요? 사람의 모양으로 Он смирил себя и был покорным 자기를 до 낮추시고 смерти, 죽기까지 причем 뭐예요? смерти 인정하셨어요. на кресте. 곧 십자가에 죽으십니다. 이런 엄청난 하나님의 가라사대를 받아놓고도 Ну, тут люди получили 여기에 это слово. 여러분이 관심이 없다면 Но если у вас не будет интереса в этом, 우리 교회 성도들은 то тогда 회개하시고 мы должны 이 죄의 раскаяться, 권세에서 벗어나시기를 должны выйти из этого власти греха. 여러분 몸뚱아리 속에서 하나님의 가라사대 이 말씀을 Вот это слово, которое 거역하게 находится 만들고 말씀을 배반하게 в нас, 만들고 말씀을 받아들이지 않도록 끊임없이 여러분 영혼을 장악하고 있는 тело делает так, чтобы мы не могли его 창세기 принять. 3장의 이 원죄 저주를 이 쇠사슬을 그리스도란 그 이름으로 끊을 수 있도록 하나님이 주시려고 낮고 천한 몸으로 십자가라는 죽음을 통하여 Ну да, для того, чтобы разрушить того, который преграждает нам слушать Слово Божие, Бог отправил на эту землю, с помощью которого мы можем наступать на голову сатаны. 그래서 그리스도라는 이 복음은 Евангелие, Слово о Христе, 능력이 되는 것이라고 оно стало властью Божией. 1장 18절에 기록됐습니다. 1 Коринфянам 1:18. 십자가의 도가 멸망을 받는 자들에게는 미련하고 Те, кто идут к погибели, 구원을 считают, 받는 что 우리들에게는 весть о кресте — это безумие, но для нас, 능력을 спасаемых, 소유한 это 자가 сила Божия. 되는 것이다. 24절에 뭐라고 되어 있습니까? 23 стих, 그리스도는 바로 하나님의 24 стих. 능력이요. Для 하나님의 тех же, кого Бог призвал, будь то иудей или грек, Христос — это 부르심을 сила 받은 자들에게는 и мудрость Божия. 이런 증거가 여러분의 몸에서, 여러분의 삶에서, 여러분의 산업장에서, 여러분의 자녀들의 가족 속에서 나타나게 되어 있다 이 말입니다. И вот эта сила и мудрость Божия, она проявится в ваших семьях, на ваших местах работы. 세상의 현대인들은 죄가 뭔지를 모르고 Люди этого мира не знают, 착각 속에 빠져 있는 겁니다. что такое грех. Они заблуждаются. 현대인들이 죄라고 표현하는 Как они 것이 뭐냐? 배우지 않는 것이 죄라고 говорят о грехе? 실천하지 않는 것이 죄라고 말하고요. Грех — это 가르치지 то, 않는 것이 죄라고 하지만 что мы не учим других. Грех — это то, что мы не 말씀을 соблюдаем заповеди Божии. Но грех — это 하나님께서 우리에게 ненависть к 구원받으라고 Богу. 하나님의 자녀 되어지는 축복을 주신다고 하나님의 영원한 나라를 들어올 수 있는 자격을 주시겠다. Бог дал нам власть положения чада Божьего, дал нам возможность войти в Царство Небесное. Но неверие в это слово и есть грех. 하나님의 아들 예수 그리스도가 이 땅에 오셔서 Сын Божий Иисус Христос пришел на эту землю. 계시해 주시고 가르쳐 주셨습니다. Он говорил нам об откровении Божьем. 그리고 그 예수님에게 지니고 있었던 그리스도 성령 하나님의 그 능력은 И эта власть Духа 현장에서도 Святого, 나타나게 되었습니다. она появилась на местах действия. 곧 그것은
십자가라는 죽음을 의미할 Это означает смерть на кресте. 그래서 여러분이 오늘 Поэтому сегодня каждый из нас, 그 비밀을 안고 ухватившись за секрет на кресте, 나의 십자가를 мы должны отречься от себя и следовать за Христом. 당장 여러분이 있는 자리에서 То тогда, 하나님의 귀한 сейчас на этом 일들이 месте 나타나게 되는 겁니다. произойдут удивительные Божьи дела. 하나님이 주신 말씀을 Что Слово Божие, которое Бог дал нам, 담아지는 것이 기적이요 표적이구나. и оно проникает в мое сердце, это и есть 그러면 чудо. 하나님의 말씀이 Слово 내 Божие, 영혼에 담아지니 если 나는 проникает в мое 오늘 сердце, 그 말씀으로 영원히 살게 됐고. то тогда я буду жить вечно. 그래서 이사야 40장 6절, 7절, 8절에 하나님의 말씀은 Исайя 살아있다고 46. 높은 곳에 Написано, что 올라가서 Божие 외쳐라. Слово, оно живет и действует. И мы должны об этом провозглашать. 내가 무엇이라고 외칠까? 육체는 풀이여 그의 모든 아름다움은 들의 꽃과 같으나 Что мне кричать? 오직 Все люди, как 여호와 трава, 하나님의 말씀은 вся их слава, 영원히 살아 как полевые цветы. Трава засыхает, цветы вянут, но Слово нашего Бога пребывает вовек. 히브리서 4장 12절에도 하나님의 말씀 Евреям 그리스도라는 4:12. 증거는 뭐예요? 살아 있고 Ведь Слово Божие действует и живет. 능력이 있어. 좌우의 어떤 날선 검보다 Она острее, чем любой заточенный с обеих сторон меч, и проникает в самые глубины нашей сущности, туда, где проходит граница между душой и духом, до суставов и костного мозга. 그래서 핑계할 수 없게 우리를 꼼짝 못하도록 우리가 할 수 없는 일을 하나님께서 하나님의 아들을 시켜서 И чтобы мы не могли оправдываться, 하셨기 때문에 너는 이제 Бог отправил 죄인이라는 Иисуса 것을 Христа, Сына 깨닫고 Своего, 그리스도를 받아들이라는 것이 чтобы Он совершил то дело, которое не могут совершить человек. 오늘 우리 지향이 장로님이 본문을 읽으니까 Сегодня прочитала 확 들어오더라고요. 나는 пресвитер Чиани Слово Божие. Я был впечатлен 말씀을 Словом 많이 Божьим. 읽었다 이 말이에요. Это означает, что она очень много читала Слово Божие. 하나님의 말씀. Она читала много Слова Божия. 그래서 하나님의 말씀을 토시 하나도 빼놓지 않고 읽어야 그게 Тот, кто читает Слово Божие, 날개짓을 하는 것처럼 강하게 되는 거예요. он станет такой же сильный, как орел. 그래서 15장 22절을 가만히 들여다보면 거기에 모든 답이 다 나와 있습니다. Если мы посмотрим на 22 стих. 하나님의 아들 예수 그리스도께서 Сын Божий Иисус Христос пришел на эту землю 우리들에게 말하지 아니하였더라. и не говорил: 죄가 없으려니와. если бы я не пришел и не говорил им, то они были бы виноваты 핑계할 수 없습니다. в грехе. 그분이 오셔서 말씀을 Но сейчас у них нет извинения 핑계될 수가 о том, 없고, что они 변명할 수 грешат. 없고, 거부할 수 없고 배반할 수 없게 된다. Они не могут оправдываться. 성경을 많이 보고 공부를 많이 한 사람일수록 Тот, кто смотрит на Библию, много 죄의 учит, 문제가 점점점 더 무거워진다는 것을 저는 발견했거든요. то те люди, они будут страдать из-за власти греха. Это то, что я обнаружил. 죄인이구나. 난 그걸 이 교회 와서 Поэтому я признаюсь,
로마서 что я 3장 грешник. 10절에 의인은 Я это 없나니 осознал, когда пришел в церковь. Потому что нет праведного ни одного. 23절에 모든 사람이 죄를 범하였음에 Все согрешили, 하나님의 лишены 영광을 славы 받지 Божией. 못하고. Римлянам 3:23. 로마서 6장 23절에 죄 싹은 사망이구나. Римлянам 6:23. 그래서 사도 바울이 로마서 7장 24절에 오호라 나는 Ведь 곤고한 возмездие за грех — смерть, а дар Божий — вечная 이 жизнь. 원죄로 인하여 이 사망의 법에서 누가 나를 건져내실 수 있으리. Римлянам 7:24. 내가 할 수 Несчастный я 없는 человек. 것을 Кто бы избавил меня от этого 여자의 우선 тела смерти? 메시아 하나님께서 하나님의 아들 예수 그리스도를 이 땅에 보내신 것이구나. Бог доказал и показал свою любовь 그래서 человеку, 나는 죄인으로서 поэтому отправил 내가 своего 할 수 없는 единородного 것을 Сына 하나님께서 на эту землю. 주셨으니 내가 그리스도 안에 있어야 나는 정죄함을 받지 않고 Поэтому 하나님께로부터 тот, кто находится во Христе, не будет получать осуждений, а будет получать Божие благословения. Римлянам 8:1. 그래서 인생의 결론은 이제 Итог 그리스도 нашей жизни 예수 안에 있는 자에게는 결코 означает тем, кто 죄의 권세가 없나니 находится в единении с Иисусом Христом, 세상 нет 사람들이 никакого 할수 осуждения. 없는 일을 그분이 하셔서 내가 그분 안으로 들어가면 나는 결코 Иисус Христос совершил те дела, которые не могут совершить люди, поэтому я нахожусь вместе с Ним. 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 Потому что закон 바로 Духа, 죄와 дающего 사망의 жизнь через 법에서 Иисуса Христа, освободил тебя от закона греха и смерти. 이렇게 엄청난 하나님의 말씀을 이제는 여러분이 받아놨기 때문에 Мы получили такое великолепное слово, 로마서 8장 이제 구절의 사람이 된 겁니다. поэтому стали людьми Римлянам 8:9. 만일 너희 속에 하나님의 영이 거하시면 너희가 이제 Но если 뭐예요? Дух Божий живет в вас, 땅에 있지 то вы уже находитесь не под властью греховной природе. 하나님의 영 그리스도가 А под властью 이 몸에 Духа. 거하시면 너희는 먹는 문제 앞에 있지 아니하고 Мы не находимся под властью греховной природы. Мы не концентрируемся на 그리스도라는 том, чтобы 하나님의 поесть, а что 영광이 одеть. 있나니. 누구든지 그리스도의 영이 없으면 А в ком 그리스도의 нет Духа Христа, тот не принадлежит Ему. У кого нет Духа Христа, 그래서 이 тот 땅에 не является 하나님의 아들 христианином. 예수 그리스도가 오셔서 여러분에게 모델이 되어 주신 겁니다. Сын Божий пришел на эту землю и стал моделью для 40일 нас. 동안 주야로 아무것도 먹지 В 아니하시고 течение 40 дней Он 오직 ничего не 여호와의 ел. 말씀에 있었던 Он находился в Слове Божьем. 마귀와 대결해서 И Он 승리하셨다. сражался с дьяволом и победил. 여러분이 오늘 하루만 굶어도 Если мы будем, например, один день голодать, 슈퍼를 털어버릴까? у нас придут мысли, что мы купили все в этом маленьком магазине. 기목이 장로한테 전화해서 돈을 빌려 가야 되겠다. Либо позвонить пресвитеру Кимоги и сказать: дай нам денег. 그래서 그냥 먹을 것 좀 먹고 살아야 돼. Либо думать: ну я что-нибудь должен поесть, чтобы выжить. 줄 돈을 안 주고 Либо те деньги, которые я должен отдать, я не отдаю, а должен купить поесть на них. Мы должны избавиться от таких мыслей. 영에 있나니 하나님의 영광에 있나니 Кто находится во славе Божией. 나를 Слава Божия. Что это значит? Что Бог избрал нас и сделал чадами Божьими. Римлянам 8:15. 너희는 다시는 먹는 문제, 돈 문제, 출세 문제, 그죠?
직장에 Вы не должны концентрироваться 회사에 올라가는 그런 на 일들에 проблемах 무수한 종의 еды, 영을 받지 아니하고 работы, успеха. 양자의 영을 받았으므로 우리가 Вы 창조주 получили не дух 하나님을 рабства, 아빠라 부르짖는 чтобы опять жить в страхе, а духа усыновления, которым мы и обращаемся к Богу, Ава, Отче. 16절에 보니까 뭐라고 16 стих. Дух 성령이 Божий 친히 свидетельствует 우리의 вместе 영과 с 더불어 нашим духом о 우리가 том, что мы дети 하나님의 Божьи. 자녀인 것을 내 몸뚱아리에서 성령으로 계속 증언하신대요. 예수는 Иисус 그리스도. есть Христос. 우리는 Мы чадо 하나님의 Божие. 자녀. 모든 문제 Всем проблемам конец. 마귀야 Дьявол 가라. прочь. 성령 Наполнение 충만. Духом Святым. 이렇게 증언하신대요. 누구를 때리잡아서 뺏어다가 내가 빵을 먹을까 이런 생각이 없다 이 말이에요. Нет мысли о том, чтобы кого-нибудь побить, деньги взять у него, отобрать и купить поесть. 더러운 것들이 없게 Ну, такие грязные мысли не приходят. 시기 질투 Ненависть, зависть. 다 끝내버렸어요. 우리. Это все закончилось. 아멘. Аминь. 그래야 여러분 살게 됩니다. Тогда мы сможем жить. 알몸으로 태어난 여러분이 Так как мы 지금 여러분이 가진 без 거 ничего 생각해보세요. 얼마나 많이 родились. 가지고 신발장에만 가도 기절할 А 거예요. сейчас посмотрите, что вы имеете. Особенно загляните в полку с обувью. 여러분 알몸으로 태어난 여러분이 У вас ничего не было. 얼마나 А сейчас 지방 что у 그릇이 вас 많이 쌓여 있는지. есть? Посмотрите на вашу кухню. 오늘 가보면 냉장고 여러분 Или посмотрите на ваши холодильники. 이미 기한 지난 것도 많아요. Много очень еды, которые просрочены. 제발 세상 풍습에 길들여지지 말고 Давайте не будем следовать традициям этого мира, а будем следовать Слову Божьему. 정복하게. Тогда мы сможем покорить этот мир. 자, 그래서 창세기 3장 15절을 Бытие 3:15. 지켜 나갈 때 Когда мы следуем за этим Словом, то тогда мы получаем свободу и освобождение. 여러분 창세기 3장 15절을 가지고 여러분이 Ухватившись 믿고 지키고 и используя Бытие 행동하고 3:15, 있으면 점점점 여러분의 то тогда что произойдет? 그 삶은 Наша жизнь 넓어지고 깊어지고 높아지고 будет улучшаться, будет меняться, мы будем наслаждаться, 영광이 있게 됩니다. мы будем находиться в славе, в радости. 그래서 성경을 통하여 복음을 Через 들은 Слово 자들은 Божие, 변명할 수도 없고 핑계치도 못한다라는 겁니다. так как мы получили Слово через Библию, мы не можем оправдываться и находить какие-то причины. Мы слушали очень много Слова Божьего на богослужении. Мы много раз провозглашали имя Христа. И мы сколько получили много обучения. Поэтому у нас нету права на то, чтобы оправдываться и искать причину. Какая же у нас задача? Она одна. Только Христос. Аминь. Только Христос. Единение во Христе. Тогда произойдет действие Творца. У меня была проблема со спиной, позвоночником. Ну, в общем, разрушен был позвоночник мой. Даже сказали, если я сделаю операцию, все равно я не смогу встать. Ну, сказали 50/50.
오직 했다니까 오직. И поэтому я концентрировался только на Христе после этого. 저를 허리 아프다고 전부 다 걷지도 못하게 하는 거예요. 뭐 운전도 할 수 Ну, 없고 все, 화장실도 갈 수 없고 которые 소변도 볼 수 없습니다. мне говорили, что у меня проблема со спиной, они говорили, что я не должен ходить, 뭐 걸을 не мог 것은 ездить на 상상을 машине, не мог ходить в туалет. 그때 저는 В тот 예수 момент 그리스도 그 이름 하나로 진짜 도전했어요. я бросил вызов Христом. 걷는데 엉금엉금 기어가면서 눈물 흘리면서 기었어요. Ну, в общем, ходил, было тяжело, проливал слезы. 그리고 우리 김한용 우리 안주수 집사님이 И встретил диакона Кимайон. 입에 집어넣고 Он, когда мне делал массаж, я взял в рот полотенце, потому что было очень больно. 8년간을 제 И 몸에 в течение 8 лет он делал мне массаж. 불가능한 일입니다. 이게 과학으로도 재창조. Я получил исцеление. Это невозможно 17절에 было получить такое исцеление наукой. 그리스도 안에서 새로운 피조물이라. Только действием Творца. 1 Коринфянам, 2 Коринфянам 5:17. 그뿐 아닙니다. 저는 제 몸에 별 일들이 다 일어났었습니다. В моем теле очень было много проблем. 여러분, 저는 살아계신 하나님을 믿습니다. Я верю в живого Бога. 그래서 저는 빵을 생각한 적이 그 이후로 없습니다. После этого я уже не концентрировался на 먹을까, 마실까, проблемах 입을까 이런 거 걱정한 적이 없어요. еды, одежды. 오직 여러분 영혼 속에 하나님이 구원받으라고 우리에게 주신 하나님의 아들 예수 그리스도라는 그 이름, 그 생명, 그 능력, 재창조되어지는 하나님의 그 권세를 불어넣기를 원했습니다. Я только желал получить власть и жизнь во Христе. 사람 속에 그리스도가 들어가면 Если 삼초가 человек 풀린다라는 걸 примет Христа, то произойдет разрешение проблемы смерти, проблемы греха и смерти. Это то, что я понял. 그리스도가 들어가면 그렇게도 끊임없이 마음과 생각 Поэтому, 속에 если 찾아오는 그 불신앙이 проникнет в нас 끊어진다라는 걸 Дух Христа, 저는 확인했습니다. то тогда мы получим разрешение. 그래서 무엇이든지 양보할 수 있고 오케이 할 수 있는 겁니다. Также мы сможем стать теми людьми, которые могут 하나님이 делиться. 하시는 일이 있기 때문에. 그래서 저는 하나님의 뜻대로 행하기를 원하시며 나를 쳐서 복종시키는 그 훈련 속에 있었습니다. Поэтому я находился в обучении, 고린도전서 15장 31절에 которое основывалось на воле Божией. 고백이 되었고 나의 고백이 지금 바울의 고백과 같다고 저는 생각합니다. И мне кажется, что исповедание Павла стало моим. 나의 자랑을 두고 다 1 Коринфянам 15:31. 자랑한다. 나는 날마다 죽는다. Я каждый день стою перед лицом смерти. Это также верно, братья, как и то, что я хвалюсь перед Иисусом Христом, нашим Господом. 화장실 출입을 못 한다라는 거예요. 코로나로 인해서. В общем, я находился в Старбаксе. 그러면 제가 사탄은 저의 약점을 이용해요. 항상 정의감에 앞서가는 이상한 그 성격이 있어요. 그냥 그런갑다 하면 되는데 그 나이가 좀 드신 분이 화장실을 가겠다라는데 그걸 출입을 못 한다고. Ну и один мужчина он хотел в туалет, но одна, работница, она сказала, что нельзя идти в туалет из-за вируса. Ну, я мог это просто пропустить, но
나 화장실 좀 갔다 По 올게. моей старой 안 됩니다, сущности я 여러분야. обычно обращал на это 왜 внимание. 만들어놨냐? Я спросил, для чего же туалет здесь? 이 영업 방침이 뭐냐? Что за 화장실 суть 없으면 허가가 안 вашего, 되는 것이다, 이게. 그리고 코로나로 인하여 어느 누가 суть вашего кафе? 국가가 화장실을 금지할 수 있겠냐? Разве можно закрыть? 키가 안 먹고 싶은데도 화장실 가고 싶어서 들어와서 5천 원 주고 사 먹을 수도 있는 거 아닌가? Ну, например, человек просто хотел зайти в туалет, но в итоге может купить у вас кофе. 세계적인 스타벅스 커피집에 Ну, а они мне ответили, что они не имеют никакого отношения к этому. 어떻게 너희들이 이게 뉴스감이 안 되냐? А я у них спросил, вы такие известные, ну, ваша команда такая известная, почему вы не находитесь сейчас здесь? 확인은 해보겠다. Потому что происходит какое-то небольшое происшествие в известном 오는데 кафе. 이게 자동차 안에서도 해결이 안 되는 거예요. 어찌 나는 야 그래서 예수는 그리스도 그 노래를 크게 3번 불렀어. Ну и все равно, я даже находясь в машине, все равно вот это состояние меня тревожило. Я провозглашал 회개의 눈물이. песню «Иисус есть Христос» 3 раза. 이번 주 메시지가 뭐요? 고요하면서 평안해라. И на этой неделе было слово, что мы находились в мире 뭐만 강조했느냐? и не беспокоились ни о чем. 내 말에 순종해라. 막 이런 거에. 그런데 금요일 날 우리 혜연이가 Но в пятницу было слово, где выступала Хион, проповедник. И она сказала, что я хочу стать одним из тех 내가 그 사람 속에 있었어야 людей. 화장실은 안 됩니다. 그러면 순응했을 텐데. На самом деле, если бы я был бы таким, то тогда я бы прошел мимо, 교만 떨다가 내 스스로 비참해져. а я стал таким же, как Павел, и поэтому пострадал из-за этого события. 하나님의 은혜 속에 행복했습니다. И находясь в Божьей благодати, я почувствовал это счастье. 불화살을 꺾을 수 있는 그 그리스도 이름을 주셨다라는 게 너무나 고맙고 감사했습니다. Я благодарю Бога за то, что Он дал мне имя Христа. 제가 옛날 사람이면 Если бы я был 진짜 끝냈거든요. таким, как раньше, то я бы разрушил это здание, это кафе. 저에게 걸린 사람들이 저한테 항복 안 하고 사과 안 하면 절대 과거에는 해결이 안 됐었습니다. Поэтому те люди, которые что-то мне сделали не то и не извинятся, я никогда это не забывал. Но сейчас это разрешилось все. 내가 저 사람 때문에 또 한 번 거듭날 수 있는 회개할 수 있고 겸손해질 수 있는 귀한 날을 하나님이 주셨구나. Я благодарю Бога за то, что Бог дал мне возможность опять понять 그래서 정말 하나님께 важность 감사하는 한 주가 됐었습니다. в Слове Божьем. 혈과 육으로 살지 마시고 Мы должны жить 하나님의 плотью, 자녀된 신분 мы 권세로 должны 살기를 жить 축복합니다. как чадо Божие. 그래서 히브리서 6장 4절 6장 4절입니다. 히브리서 6장 4절에 보니까 Евреям 6:4. 한 번 비춤을 받고 하늘의 은사를 맛보고 성령에 참여한 바가 되고 그다음에 5절 보세요. 하나님의 선한 말씀과 내세 능력을 맛보고도 Потому что те, кто уже был один раз просвещен, кто лично познал вкус небесного дара 하나님의 아들을 다시 и стал 십자가에 못 сопричастен 박아 Святому Духу, 욕되게 함이니라. кто также лично познал вкус Божьего Слова и действия силы будущего века. 책임 전가할 것이 아니라 나를 다스리는 힘을 가질 때 하나님은 우리를 사랑하신다라는 거였습니다. И после этого отпал от веры. Невозможно обновлять покаянием, потому что они сами заново распинают Сына Божьего, предавая Его публичному позору. 너무나 기뻤습니다.
Я очень благодарю Бога за то, что я являюсь тем, который осуществляет Божье Слово. 요한복음 1장 14절의 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하신다고 말씀하셨잖아요. 언제나 Иоанна 하나님은 1:14. 말씀을 통하여 객관적 계시로서 예수 Слово 십자가의 стало 죽음을 человеком и жило среди нас. Мы видели Его Слово, славу, которое наделен единственный Сын Отца, полный благодати и истины. 그래서 성경 말씀을 통해서 우리에게 말씀해 주셨습니다. Через 매일매일 Библию мы видим, что Бог 이 нам сказал. 인생에서 당하는 구체적인 사건 속에서 Все события, которые происходят в моей жизни, 그릇된 길인지를 правильно ли это дорога или нет, 말씀해 주셨잖아요. Бог дал нам Слово. 그래서 말씀으로 양심에 갖다 대는 거예요. Поэтому мы должны 내가 옳은 길인지 решить 그릇된 это Словом Божьим. Правильно ли это или неправильная 그래서 дорога. 옳은 길을 선택하게 된 거예요. Тогда мы 과거에는 выберем правильный 제가 путь. 그릇된 길로 갔었지만 이제는 Раньше 그 양심이 나에게 По 충돌하는 по старой 사람으로 сущности я бы выбрал неправильный путь. 그뿐 아니라 성령이 우리에게 언제나 내 몸에서 말씀해 주시잖아요. И Дух Святой говорит мне. 우리에게 말씀으로 감동해 주시잖아요. Он делает так, 그래서 чтобы я был впечатлен. 말씀과 성령이 동시에 우리를 늘 감동으로 이끌어 주시잖아요. 오늘 성령 말씀을 회방하는 죄는 Слово Духа Святого, оно ведет нас по жизни. 마태복음 12장 28절부터 32절에 기록되어 있습니다. Матфея 12, 28. 만일 성령과 하나님의 말씀을 네가 회방하는 자가 된다면 하나님이 함께하지 않을 뿐 아니라 영원히 너는 죄사함을 받지 못할 뿐 아니라 너네 집안 전체가 쑥대밭이 될 것이라고 이미 우리에게 경고해 놓았습니다. Бог сказал нам, если не будем изгонять демонов Духом Святым, 마태복음 то 12장 тогда эти духи проникнут в43절에 наш дом. 뭐라고 되어 있습니까? 하나님의 말씀과 성령을 Матфея 위해 썼을 12, 때는 43. 더러운 귀신이 사람에게 나갔지만 Когда нечистый дух 드디어 выходит из 그 человека, 말씀을 따라 он скитается 말씀의 по 흐름을 бездомным, 가지고 말씀을 성령의 то он 감동을 받지 скитается 못하게 되면 по безводным местам, 점점 ища 종교 생활이 되어 место для отдыха, 44절에 뭐라고 되어 있습니까? но не находит его. 내 집으로 44 стих. 돌아가리라. Возвратись-ка 나갔던 놈들이 이제는 ко мне домой. 패거리까지 끌어다가 데리고 들어온다라는 걸 저는 알게 됐습니다. И когда ты возвращаешься, то находишь дом 나갔던 незанятым, 놈보다 더 악한 귀신 чистым 일곱을 и убранным. 데리고 김석원 목사에게 들어가니 그 김석원 목사가 나중 형편이 전보다 더욱 심하게 될 수 있다. Тогда он идет, берет с собой 그래서 7 других 허락하지 духов, 않아야 됩니다. еще более злых, чем он 말씀 сам, 앞에 и они приходят 굴복하고 и поселяются там. 성령의 감동 앞에 나를 쳐서 И это для человека 복종시키는 еще хуже 그 того, 훈련이 что было 우리에게 в начале. 필요하기 때문에 Так 상담을 будет 주시는 и с 겁니다. этим злым поколением. 그래서 매일매일 당하는 구체적인 사건 속에서 Все события, которые происходят в нашей жизни, мы через Слово Духа Святого мы можем понять, правильно ли это или нет. Если мы будем послушны Слову Божьему, то мы станем теми, которые любят Бога. Те, которые получат 예수님 Божью 당시 любовь. 때 바리새인들은 눈으로 분명히
여자의 우선 메시아 그리스도를 보았습니다. 그들도 성령으로 감동을 받고 예수가 하나님의 아들임을 고백도 했습니다. Люди, которые описаны в Слове, они видели Иисуса Христа, они слушали Слово Иисуса Христа, они 부인하기 위해 знали 예수님을 심지어 об 마태복음 Иисусе Христе. 12장 25절에 보니까 바알세불 귀신의 왕의 이름에 힘을 덧입어 Матфея 12:25, 이상한 말을 한다고 오히려 24. 예수님을 거부했습니다. Когда же фарисеи услышали это, они сказали, он изгоняет демонов не иначе, как силой Вениэльзевуэла, 바리새인들은 예수님의 말씀을 듣고 이르되 князя демонов. 이가 여자의 우선 메시아 그리스도가 귀신의 왕 바알세불을 힘입지 않고는 귀신을 쫓아내지 못하느니라 하고 Он изгоняет демонов не иначе, как силой 예수께서 그들의 생각을 Вельзевула, 하시고 князя 이르시되 демонов. 스스로 분쟁하는 나라마다 황폐하여질 것이요 스스로 분쟁하는 Зная, о чем они 동네마다 думают, Иисус сказал им, 서지 못하리라. любое царство, разделившееся на враждующие части, приходит запустение, и никакой город или дом, разделенный враждой, не устоит. 그리스도를 만왕의 왕으로 여러분 나의 구주로 인정하지 못하면 Если мы не признаем Иисуса Христа царем среди царей, моим спасителем, то во мне произойдет вот это разделение, и разрушится это царство. 그리스도의 이름으로 산산이 무너지는 최고의 날이 되기를 Желаю, 예수 чтобы вы 그리스도로 разрушили эту 축복합니다. сущность именем Иисуса Христа прямо сейчас. 오늘 여러분 인간적인 가치가 높아지는 비밀을 알려주셨습니다. В сегодняшнем слове Бог сказал о ценности человека. 자유됨의 자유의 영역이 어마어마하게 커질 수 있는 비밀이 오늘 본문에 담겨 있다 이 말입니다. В сегодняшнем слове сокрыт 그래서 여러분 секрет, с 우리는 помощью которого можем 진리를 가지고 получить 살기 때문에 истинную свободу. 여러분 스스로 나를 쳐서 복종시키는 그 훈련밖에 없는 겁니다. У нас есть ответственность в том, чтобы мы могли смирить себя. 그분의 명령을 따라 우리는 가야 되기 Следуя 때문에 команде Божией, мы должны 날마다 여러 каждый 가지로 день 당하는 구체적인 사건 속에서 во всех событиях, которые ко мне приходят, 자랑거리가 смирить 되기를 себя 주 и 예수 гордиться 그리스도의 этим. 이름으로 축복합니다. Благословляю вас, что вы делали так. 오늘 본문에도 Сегодня в слове говорится, 가르쳐 주시는 그 비밀을 우리가 지금 배웠잖아요. мы услышали о том секрете, который Иисус сказал нам. 가능성이 있다라는 거요. 책임만 가지면 엄청난 가능성을 가지고 있다라는 Если мы будем ответственны, то Он многое 인간이 할 수 позволит нам. 없는 일을 하나님의 아들 예수 그리스도가 다 일어났기 때문에 네가 예수 그리스도만 네가 따라가고 예수 Почему мы 그리스도만 должны следовать за 예수 Христом 그리스도를 и верить в Него, 네 몸에 가지고 너를 쳐서 복종시키는 그 책임만 и 갖고 покорить 있다면 너는 себя 크게 될 Его именем? 가능성도 있다라는 거예요. Потому что 땅끝 Иисус Христос сделал то, что не мог сделать человек. 요한복음 15장 24절 간단하게 하고 마치겠습니다. Иоанна 15:24. 내가 아무도 못한 일을 그들 중에서 Если бы я не делал среди них того, чего еще никто до меня не делал, то они не были бы виновны в грехе. 단한 사람도 Но они видели мои дела, 세상에는 율법을 и все 지키는 равно 사람이 없다. возненавидели меня и моего Отца. 그러나 나는 그 율법을 완성시킨 하나님의 아들이라는 거예요. Не было в этом мире ни одного человека, который бы соблюдал законы. 끝났습니다. Но я, Иисус Христос, являюсь 그래서 예수님은 율법을 завершением закона. 완성케 하신 분이라고 마태복음 5장
17절 18절에 기록됐습니다. Матфея 5:17. 내가 율법이나 선지자를 폐하러 온 줄로 Не 생각지 думайте, 말라. что я 폐하러 온 пришел 것이 아니요 отменить закон 완전케 или 하리라. пророков. Я пришел, чтобы исполнить, а не отменить. 그래서 완전케 하신 그분 속으로 내가 들어가야 Поэтому я должен находиться во Христе. 죄인이 아니라 Тогда 하나님의 자녀. я стал не грешником, а чадом Божьим. 하나님의 아들 예수 그리스도가 십자가라는 Иисус 죽음을 Христос, 통해서 Сын Божий, 이루어놓은 것이기 때문에 через смерть на 그리고 кресте, 그가 부활하셔서 после 살아계시기 воскресения, 때문에 살아계신 그 속으로 Он 내가 сейчас живой, 들어가야 내가 поэтому я должен войти в Него. 가능성이 있는 사람으로 바뀐다는 겁니다. И тогда я получу много возможностей. 지구상에 그 누구도 아무도 할 수 없는 그런 일을 하나님의 아들 예수 그리스도가 완성해 놓았습니다. Сын Божий 이제는 закончил 그 все, 누구도 핑계할 수도 все свершил. Поэтому я 할 말을 할 말이 없다. не имею права оправдываться, искать причину. 그래서 이제는 И теперь, 네가 내 이웃을 내 몸처럼 사랑하지 않는다면 если я не буду любить 죄가 된다는 거예요. ближнего как самого себя, 네가 이제는 사랑할 사람만 사랑하는 것은 그게 죄라는 거예요. то это будет означать, что я совершаю грех. 이제는 네가 원수도 사랑해야 된다라는 Поэтому я должен любить даже врага. 명령을 소유하고 있는 겁니다. Это повеление Бога. 예수님을 십자가에 달려 죽게 한 그들을 우리 예수님은 사랑하셨어요. Потому что Иисус Христос любил тех людей, которые Его распяли. 그래서 예수님께서 길을 알려주셨어요. Иисус дал нам, рассказал о пути. 길은 뭐냐? 원수를 사랑할 수 있는 길이 뭐냐? Путь, по которому можем идти и не совершать греха. 너의 십자가를 짊어지고 나를 따라오고 Это 너를 путь, 쳐서 когда мы 복종시키면 смиряем себя через духовную борьбу. 오늘 그리스도의 증거가 나타나기를 축복합니다. Благословляю вас, чтобы в вашей жизни проявились свидетельства Христа. 살아계시어 Так как Христос живой, 나의 원수와 비교해 보라는 겁니다. 말씀을 통해. мы должны проанализировать себя и наших врагов через Слово Божие. 사람을 빚으신 그분이 이 땅에 오셨는데 그 주인을 사람을 만든 그 주인을 처절한 Бог, который создал человека, Он пришел на эту землю. 시신과 부끄러움과 침뱉음과 뺨을 Он пострадал 때려가면서 и испытал 십자가에 매달아 못을 박아서 все на себе. 죽이는 그들을 들여다보라는 거예요. 네가. Ты посмотри на тех людей, которые издевались над Ним и распяли Его. 나는 그들을 끝까지 사랑했다라는 Он сказал, что я 죽음으로. люблю их, 그래서 너도 поэтому 원수를 사랑하는 거 간단하다라는 거야. 네가 그리스도 안에 ты тоже 있으면 должен любить врагов. Это очень легко. Как? Находиться во Христе. Тогда появится свидетельство. 축복이 여러분의 것이 되기를 축복합니다. Пусть эти благословения будут 그래서 вашими. 네가 나를 사랑하느냐라는 거예요. 네가 나를 Поэтому Он говорит, 사랑하느냐? чтобы 네가 나를 вы 사랑하느냐? любили меня. 네가 나를 사랑하느냐? И спрашивает, любите ли вы меня или нет. 내놓을 수 있는 사랑이라면 내 어린 양을 먹이고 내 어린 Если 그때 любишь, 거예요. то тогда паси моих овец. 그런데 목숨을 내놓지 않고 예수님을 사랑하니까 우리는 쉽게 배반하고 Но люди, которые не готовы отдать свою жизнь 싸움박질하고 있는 ради Христа, они могут в любой момент отречься от Него. 오늘 핑계거리 없애는 방법을 알려주셨습니다. Бог нам рассказал о методе, с помощью которого мы можем не 배가 고프도
оправдываться и искать причины для оправданий. 빵을 Если мы очень голодны, мы не должны думать о хлебе. 배가 고프거들랑 도둑질해서 빵을 훔쳐 먹을까 이런 생각을 갖지 말라라. Мы не должны думать о том, и когда мы голодные, взять у кого-нибудь хлеб, украсть и съесть его. 너는 하나님의 말씀을 먹을지니라. Мы должны есть Слово Божие. 이게 비밀입니다. Это и есть секрет. 그래서 요한복음 14장 6절에 시험을 이길 수 있는 길을 열어 Иоанна 14:6. Бог открыл нам путь. 변명할 필요 없는 길을 알려주셨잖아요. Он нам открыл и 내가 рассказал. 곧 너의 길이요 о пути. 진리요 생명. Я есть путь истинной жизни. 그래서 죄의 유혹을 없애는 그 길을 알려주셨잖아요. Это путь, с помощью которого можем уйти от соблазна, 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나. от соблазна этого мира. 하나님의 아들 예수 그리스도를 이 땅에 우리에게 1 오셨기 Иоанна 때문에 3:8. 있는 것은 마귀의 일을 멸하면 되는 것이다. Тот, кто любит грешить, тот от дьявола, потому что дьявол грешит от начала. 해결받는 길을 알려주셨잖아요. 마가복음 10장 45절. Он дал нам путь, с помощью которого мы можем уйти от 나의 대속자가 бедствий, несчастья и проклятия. 아멘. 그래서 이길 수 있는 방법을 보여주셨으므로 Показал нам 이제는 путь, с помощью которого можем побеждать. 변명할 이유가 없다라는 겁니다. Поэтому у нас нет права и причины для оправданий. 그런 일을 하지 못했다면 나를 바꾸라는 거예요. Если мы не можем этого делать, то мы должны поменять себя. 나를 바꾸는 Желаю, чтобы сегодня 그리스도인이 вы 될 поменяли себя 그리스도의 증거는 나타나게 되는 и 겁니다. получили свидетельство о Христе. 우리 예수사랑 모든 가족 Чтобы каждый из нас 지금 비대면으로 и тех, кто сейчас слушает Слово онлайн, 가정에서 직장에서 지금 있는 현장에서 чтобы во всех местах действия, 예배하고 있어도 예배에 집중할 где вы 그 자리에 слушаете Слово, вы концентрируетесь на 역사가 시작될 Слове. 것입니다. И пусть на вас не дойдет Царство Божие и наполнение Духом Святым. 하나님의 은혜가 한 주간 Пусть Божья благодать в течение этой недели проявилась так, что у вас появится свидетельство о Христе. 살아계신 하나님, Живой Бог, 이제는 인생의 문제 해결받을 수 있는 Ты дал нам 비밀을 알게 секрет, с помощью которого мы можем разрешить проблемы нашей жизни. 깨닫게 해주시니 참 감사합니다. Ты дал нам познать Его. Мы благодарим Тебя за это. 보혜사 하나님의 성령이 우리에게 오시면 И когда придет 그리스도의 Дух 증거가 Святой, 나타난다고 말씀하셨사오니 тогда появится свидетельство о Христе. 그리스도와 동참하게 되면 И когда мы объединимся со Христом, 자가 되고 мы станем наследниками 하나님을 아빠라 부르짖을 и сможем 수 있는 провозглашать 열린 Господа Отцом, нашим Отцом. 열린 마음이 되어 하나님을 영접할 수 있다라는 Мы сможем 이 진리를 принять 알게 해주시고 깨닫게 하시고 들릴 수 있는 Иисуса 은혜 Христа. 주시니 감사합니다. Мы благодарим Тебя за это Слово, которое мы можем слушать и верить. 우리에게 이제는 매일매일 당하는 구체적인 사건 속에서도 И все события, которые происходят 어떤 길인지를 말씀으로 через Слово Божие, 성령의 감동으로 허락해 주시니 감사합니다. позволь нам определить, правильно ли оно или нет. 이제는 내 몸에 성령의 теперь в моем теле 말씀을 회방하는 자가 아니에요. 받아들이는 자가 되게 하옵시고 Позволь мне 성경의 принять 말씀을 이제는 Слово Божие, 회방하는 которое 자가 아니요, написано 이제는 в Писании. 영원히 내 영혼에 받아들이는 가장 매력적인 그리스도인이 되게 하옵소서. Позволь мне стать таким прекрасным христианином, 영접하는 자, 곧 тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, 자들에게는 дала 하나님의 власть 자녀 быть 되어지는 권세를 чадами Божьими. 주셨다고 말씀하셨으며 그리스도 예수 안에 있는 자는 Кто 결코 находится во 정죄함이 Христе, они не будут
осуждены. Те, кто находится во Христе, они освободились от закона греха и смерти. Так как я получил Слово Божие, позволь мне в повседневной жизни испытывать Христа и стать Его свидетелем. И поэтому ценность моего существования, пусть она растет через свидетельство о Христе. 하나님의 자녀들에게는 이 세상에 책임을 가지고 천명의 명령을 따라 살으라고 우리에게 Так как у меня есть миссия, чада Божьего, 앞에 순복하는 자가 되게 하옵소서. позволь нам держаться за эту миссию и осуществлять ее. 그래서 어떠한 핍박 속에서 И какие бы осуждения к нам ни пришли, 나를 보고 느낄 수 있을 만큼 пусть произойдет время, пусть произойдет 사랑과 영광이 넘쳐날 수 있도록 성령 충만을 허락해 주옵소서. Пусть произойдет слава Твоя, чтобы человек, который находится рядом со мной, был 진리의 под 성령 впечатлением. 그리스도 하나님께서 그 누구도 할 수 없는 일을 Иисус Христос совершил то, что 죽음을 통하여 не мог совершить никто. 이제는 부활의 신앙을 가지고 Поэтому, 살아계신 하나님과 имея веру 함께 임마누엘의 축복을 누리며 날마다 воскресения, 사람의 틀로 살게 만드는 나를 쳐서 позволь нам через духовную борьбу смирить себя, поменять себя 체험하게 하옵소서. и испытать исцеление Духом Святым. 이제는 하나님의 성령 그리스도가 내 안에서 И теперь 증거를 Дух 주신다고 말씀하셨사오니 Святой даст мне свидетельство. 예수가 그리스도라는 증거가 있게 하옵시고 Пусть эти будут свидетельства о том, что Иисус является Христом. 증거의 고백이 있게 하옵시며 Позволь нам исповедаться в том, что я являюсь чадом Божьим. 문제가 해결되어졌음을 선포하고 Позволь мне 명령으로 провозглашать 다스리는 자가 되게 하옵시며 в том, что всем проблемам настал конец. 언제든지 혈과 육으로 살게 만드는 마귀의 일을 멸하는 증거 있는 증인 되게 Позволь мне 하옵소서. стать свидетелем, который разрушает дело дьявола, который делает так, чтобы я 그래서 성령의 그 하나님의 боролся плотью. 충만을 받으라는 그 명령 앞에 하나님의 И перед командой, чтобы я наполнялся Духом Святым. 면역력이 충만하여 Позволь мне наполниться 사람들 앞에 증거거리가 되게 하옵소서. духовным иммунитетом. 예수 그리스도 이름으로 Именем Иисуса Христа я молюсь. Аминь. 아멘.